Юрий Гагарин, в одно слово с маленькой буквы, представляет. Гражданин-поэт. В сети полно видеороликов. От них тинейджеры торчат, там девушки с глазами кроликов «Порву за Путина!» кричат. И каждый вечер в час назначенный под крик подвыпивших путан атласный лифчик, расхераченный, как пара чепчиков, летал. Алло, студентка с глоткой громкою, как незавиден твой удел, тебя я видел незнакомкою и разорванкою узрел. Еще вчера в шелка закутана, ты дерзко обнажаешь грудь. Чего и сделать-то за Путина, как не порвать кого-нибудь? Звучит воинственная музыка, сплошным «Ура!» разорван рот. Весь двор заполнен рыком тузика, который грелку страстно рвет. Медведев с гибкостью шпицрутана, пугая дойчлинский народ. Ангелу Меркель рвет за Путина, а та у них квадригу рвет. Поверив спущенному паттерну, боясь прогневать небеса, артист Машков подался в партию и рвет на теле волоса. Вадим Самойлов в виде пуделя Артема Т. порвал за двух. В. Соловьев орет за Путина. Но что он рвет, не скажешь вслух. А вон алкаш. Запутан путь его. В наколке «Не забуду мать» и рвет его. Но рвет за Путина. За что еще тут может рвать? Гляжу на сумрачного овоща, окно угрюмо растворив. Ты права, пьяное чудовище. Каков герой, таков порыв.